Привет, друзья! Хомяки милые и пушистые, но что мы о них знаем? Давайте проверим. Факт номер один. Их щеки могут растягиваться так сильно, что они могут выдерживать до половины собственного веса. Факт номер два. В дикой природе хомяк может пробежать до 9 километров за ночь. Факт номер три. Хомяки – прирожденные строители. Они любят строить уютные гнезда. Факт номер четыре. Большинство хомяков – одиночные животные. Совместное проживание может привести к дракам. Факт номер пять. Зубы хомяков постоянно растут, поэтому им нужно что-то грызть, чтобы их стачивать. Вот несколько удивительных хомяков. Подпишитесь, чтобы узнать больше интересных фактов о животных.